Фитнес-браслет, который имеет AMOLED-дисплей на 1,74 дюйма с частотой обновления экрана в 60 Гц, прям как iPhone 15. Технологию Always On Display, стильный дизайн, спутниковое позиционирование, NFC-модуль, водонепроницаемость 5 атмосфер, время автономной работы до 14 суток, Bluetooth версии 5.2, поддержку фирменного приложения, обширный функционал, и это только малая часть того, что можно прочесть в рекламе к фитнес-браслету Xiaomi Mi Band 8 Pro. Но все ли так хорошо у данной модели, как заявляет сам производитель, сейчас я вам расскажу. Распаковка. У меня на руках китайская версия данного браслета, пока глобалки нет. Поставляется Mi Band 8 Pro в белой коробке из тонкого картона, пришла она целая, как и само устройство. Пакинг хороший, в комплекте мы имеем сам браслет, руководство, ремешок и магнитное зарядное устройство с двумя пинами. Вес 38,6 грамма, а габариты 33 на 46 на 11 мм. 7 обзоров в неделю выгружаю, ежемесячно разыгрываю 5 Mi Band 7 серии за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Условия конкурса, в которых под конец месяца всегда много, и мои контакты в описании. В прикрепе мой телеграм-канал с промокодами на Алиэкспрессе. Не забудьте подписаться, там много всего полезного. А еще на лайв-канале много дополнительных обзоров. Они менее структурированы, но не менее полезны. Все розыгрыши 30 числа каждого месяца на стриме. Перейдем же к смарт-браслету. Полетели. Поставляется Xiaomi Mi Band 8 Pro в черной и серебристой расцветке. Дизайн устройства лично мне нравится, круто выглядит прямой экран и зеркальный корпус. Но рамки по-прежнему большие. Подбородка теперь нет, в отличие от Xiaomi Mi Band 7 Pro. Смотрится смарт-браслет хорошо как на мужской, так и на женской руке. Стандартный ремешок выполнен из TPU, тактильно он приятный, дискомфорта не доставляет, а корпус капсулы из пластика с глянцевым покрытием. К слову, даже вариант крепления поменялся относительно 7 Pro, и не зря. Выглядит это все прямо как часы. При носке Mi Band 8 Pro не ощущается, спать с ним комфортно, ремешок не натирает, а запястье под ремешком не потеет. Сборка топовая, как и материалы. Крепление ремешков не такое, повторяюсь, как в прошлых моделях. С одной стороны жаль, нет возможности прицепить старые ремешки, а с другой такой тип крепления более удобный. В продаже есть уже большое количество различных ремешков, выбрать есть из чего. На корпусе расположили надпись Xiaomi, 2 контакта для зарядки и датчики мониторинга здоровья. Не зря они завод по производству поменяли. Все подтянули. Правда, стало чуть-чуть дороже. Летим дальше. Установлен AMOLED-дисплей с разрешением 456 на 280 пикселей на 1,74 дюйма. Частота обновления экрана 60 Гц, скроллинг плавный и перемещаться по интерфейсу очень удобно. Ко всему, сама система за время моего использования показала себя хорошо. Сильных подвисаний я не встречал. Интерфейс доступен на английском языке, но он неполноценный, так как встречаются китайские иероглифы. Но, разумеется, Watch Face полностью на английском языке вы с легкостью сможете для себя найти. Никаких иероглифов там не будет при желании. Плотность пикселей 336 ppi, цветопередача дисплея насыщенная, экран не тускнеет под разными углами, яркость до 600 нит. При прямом попадании света на экран яркости хватает, но не сказать, что с избытком, кому-то может быть даже станет мало. Автояркость на борту, за что плюс, работает она корректно и довольно быстро. Время до отключения экрана максимум 60 секунд, в принципе хватает. Полноценный Always On Display на борту, он работает в смарт-режиме или по расписанию. Его стиль зависит от установленного циферблата. А также есть 4 предустановленных стиля AODA, которые можно настроить под себя. Минус AODA в данной модели, как и в восьмерке, заключается в том, что он не яркий. При поднятии руки с включенным AODA экран загорается. Напоминаю, что когда я тестировал Mi Band 8, у него при поднятии запястья с включенным AODA экран не загорался. Может быть, уже с прошивками что-то поменяли. Тем более сейчас еще и глобалка вышла. У Mi Band 8 Pro активация экрана при поднятии запястья срабатывает стабильно, хорошо и быстро. Функция экран всегда включен максимум до 20 минут. Отмечу, что есть функция для выключения экрана накрытием ладонью, что удобно, как и включение экрана тапом. Но вот чтобы не было ложных нажатий, функции, которые позволяют поменять тап на свайп, как в Mi Band 8, лично я не обнаружил. Может быть, потом допилят. Пароль на Xiaomi Mi Band 8 Pro установить можно, как и есть режим «Не беспокой» (DND). По свайпам с главного экрана сверху вниз уведомления, к слову, есть индикатор уведомлений на главном экране в виде красной точки. Слева направо и наоборот виджеты, но первый свайп слева направо — это переход к панели быстрого доступа. Виджеты очень удобные, так как они выполнены по системе ячеек. Есть вкладка с 2 ячейками, но максимум это 3 ячейки. Персонализировать виджеты можно, как и сортировать меню. Свайп снизу вверх отвечает за переход к меню. В меню есть все необходимое: активность, измерение пульса, кислорода в крови, уровня стресса, мониторинг сна, оценка витальности, тренировки, журнал тренировок, погода с подробным прогнозом, музыкальный плеер для регулировки громкости и управления воспроизведенной музыкой на
на смартфоне. Динамиков данной модели нет, что неудивительно. Календарь-будильник, который можно установить прямо с часов, фонарик, женское здоровье, дыхательные тренировки, секундомер и таймер. Но в фоновом режиме может работать только секундомер. Вот такая вот урезанная мультизадачность. Также в меню есть приложение для фокусировки, поиск телефона, события, мировое время, кнопка для переключения режимов звука на смартфоне, Bluetooth, кнопка для удаленной фотосъемки с таймером, которая работает даже в паре с айфоном, фонарик с двумя режимами, приложение Dida, которое в стоке не работает в Российской Федерации, а в магазине приложений на смартфоне можно скачать змейку или калькулятор, но приложений там можно по пальцам пересчитать. Из бесполезного для того, кто проживает в Российской Федерации, в меню можно заметить Mi AI голосового помощника, который поддерживает только китайский язык. Изучаем и используем китайские девайсы, которые дешевле. Управление умным домом через приложение, на фитнес-браслете Alipay, VaccinePay и кошелек с картами. NFC есть, но в РФ не работает. В настройках помимо перечисленного можно включить режим энергосбережения, воспользоваться стандартными настройками и настроить вибрацию, которая здесь не топовая, но разбудить сможет. Плюс ее здесь два вида, средний и сильный. И сильный уже такой бодренький. Bluetooth версии 5.2, тренировок на борту более 150 режимов, отслеживание плавания на борту как автоматическое определение активности. GPS-навигация отрабатывает хорошо, местоположение Mi Band 8 Pro определяет около 5-7 секунд, карты строятся на данный момент плохо, но это, как вы уже поняли, не из-за самого фитнес-браслета. Во время тренировки есть возможность пользоваться музыкальным плеером, настроек для тренировок немного, но они есть. Пульс воздуха, как и кислород в крови, браслет не считывает, измерение пульса работает постоянно с периодичностью минимум в 1 минуту в автоматическом режиме или в ручном. SPO2 работает в перманентном режиме во время покоя и вручную. Также есть круглосуточный мониторинг уровня стресса, который также можно измерять вручную, абсолютно по мне бесполезная функция сейчас. Пульс Mi Band 8 Pro измеряет отлично, как и кислород в крови. Сон мониторит корректно, как и все фазы сна, ко всему есть оценка дыхания. Далее, входящий звонок можно только сбросить или воспользоваться быстрыми ответами. Уведомления приходят моментально, отвечать на них нельзя, и быстрых ответов не завезли на уведомления. Иконки приложения отображаются, а вот смайлики не отображаются, что странно, так как в 8 в китайской версии некоторое количество смайликов все-таки отображалось. Емкость аккумулятора 289 мАч, полный цикл зарядки занял 1 час 20 минут, в активном сценарии использования со всем мониторингом здоровья, но без включенного Always On дисплея. За первые сутки у меня ушло 17% заряда. Полностью они разрядились за 7 суток. Есть народ, у которых прошивка посвежее была, у тех разряжался данный браслет за 5 суток. Хочу отметить, что производитель заявляет, что данная модель прослужит 6 суток с включенным AOD. В этом, правда, я сомневаюсь. Водонепроницаемость класса 5 атмосфер, разумеется, я протестировал их на водонепроницаемость, по итогу с ними ничего не произошло. Весь функционал остался рабочий, плавать с ними можно, как и принимать душ, но, повторяюсь, не идем в соленую воду с электронными устройствами, а также не используем контрастные температуры, то есть всякие бани и подобное, если хотите, чтобы электроника жила дольше. К приложению Mi Fitness Xiaomi Mi Band 8 Pro подключились у меня без проблем, но, разумеется, с регионом Китай в приложении. В приложении Mi Fitness есть 4 вкладки, такие как здоровье, тренировка, устройство и профиль. В настройках смарт-браслета все стандартно, и помимо перечисленного мною ранее, в них есть магазин циферблатов, и на выбор их более чем достаточно. Есть персонализированные циферблаты, многофункциональные, и любую фотографию на заставку установить можно, что удобно. Также есть настройка мониторинга здоровья, приложение и стандартные настройки для устройства. Обновить прошивку в приложении можно, и мне обнова уже прилетала, я думаю, еще не одна прилетит. Минусы: нельзя настроить, что именно будет загораться при повороте запястья пока, Always On Display или циферблат, нет возможности отвечать на уведомления хотя бы заготовками, не отображаются смайлики. Ну и ждем все глобалку, хотя это не минус, я знал, что я китайский покупал. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео, не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал, там много всего полезного. Всем, кто подпишется на этот канал и напишет в комментариях, что бы вы еще хотели увидеть на обзор, огромное спасибо, знайте, вы помогаете проекту. Резюмирую, Xiaomi Mi Band 8 Pro, умные часы или умный браслет, как хотите называйте, имеют топовый дизайн, топовые материалы, топовый экран, хороший функционал и неплохое время автономной работы. Но я бы не стал покупать китайскую версию для использования в РФ. От меня девайсу скромная, да. В глобалке я почти уверен, что не скромная, да. Еще раз огромное спасибо за просмотр. Добра и удачи вам, дорогие друзья.